Привет, друзья! Сегодня мы прогуляемся по стамбульскому району Султанахмет, расположенный в европейской части Стамбула, на мысе между бухтой Золотой Рог, Босфорским проливом и Мраморным морем, и поговорим с вами про древнюю и всем известную постройку. Речь про, как принято сегодня называть, Большую мечеть Айя-София. Да, очень много кривотолков уже на эту тему, ведь все мы знаем, что Айя-София – древнейшая постройка православных верующих. Ведь когда-то это место называлось Константинополь, а он в свою очередь был столицей христианской империи, наследницей Древнего Рима и Древней Греции, Византии. На протяжении средних веков Константинополь был самым большим и самым богатым городом Европы, что подчеркивается множеством фактов. Но давайте поговорим, как менялось это место и трансформировалось с течением времени. И почему сравнительно недавно Айя-София снова стала мечетью, когда 10 июля 2020 года глава Турции Эрдоган подписал указ, отменяющий музейный статус собора Святой Софии. Вот где время пошло снова вспять. Отныне тут снова, как и 86 лет назад, мечеть. Как вы видите, в современной Турции все меняется достаточно быстро. Законы, введенные Кемалем Ататюрком, сегодня трансформируются или отменяются. Одно из этих решений связано и с Айя-Софией. В 1935 году, согласно декрету правительства Турции, подписанному Кемалем Ататюрком, Айя-София стала музеем. С 1931 года по 1948 год под руководством американского археолога Томаса Витимора здесь были раскрыты отштукатурки мозаики периода императора Юстиниана, чьим указом был полностью перестроен сгоревший собор Святой Софии в Константинополе, а также более поздние мозаики апсиды и вимы, южного вестибюля, южной галереи и северного тимпана. Мы все помним эту историю, что после того, как были сняты молитвенные коврики, открылся красивый мраморный пол собора. Все это было почти 100 лет назад. Но обо всем по порядку. Еще недавно все размышляли, если в Святой Софии вновь зазвучат намазы, то само здание должно соответствовать нормам ислама. А по ним мусульманин не может молиться в христианских храмах, так как там есть изображение людей. Поэтому больше всего противники решения Эрдогана опасаются именно за судьбу уникальных мозаичных изображений Христа Спасителя, Богоматери, Иоанна Крестителя и ангелов. Но, как стало позже известно, представитель президента заверил, что их сохранят. Но пока мы приближаемся к Голубой мечети и мечети Айя-София, я вам расскажу, где мы. Длинная открытая площадь, по которой мы идем, историческое место. Если заранее не знать, то трудно догадаться, что когда-то тут кипели нешуточные страсти, вспыхивали бунты и восстания, а рев собиравшейся тут толпы разносился на весь город. В византийские времена здесь был знаменитый Константинопольский ипподром, второй по значимости объект города после Софийского собора. История ипподрома выглядит примерно так. Ипподром, на котором организовывались заезды колесниц, был главным и самым массовым светским учреждением Константинополя. В античном мире ипподромы, наряду с амфитеатрами для гладиаторских боев и театрами для представлений, были одним из способов развлечения публики, требовавшей хлеба и зрелищ. Во многих римских городах присутствовали младшие братья ипподромов, стадионы для соревнований в беге, но именно в столицах, то есть и в Риме и Константинополе, чаще всего строились ипподромы, также называемые цирками, выделявшиеся своими размерами и роскошью отделки. Константинопольский ипподром построили в 203 году еще в Византии римский император Септимий Север. Но при Константине Великом в 330 году его существенно перестроили и значительно расширили, доведя его вместимость до 100 тысяч человек. Помимо скачек, на ипподроме проводили также спортивные соревнования, военные шествия и праздничные представления. Вокруг ипподрома концентрировалась политическая жизнь Константинополя, а клубы болельщиков, владевших колесницами, были фактически конкурирующими политическими партиями, с которыми был вынужден считаться сам император. Первоначально было 4 группы болельщиков, которые позднее консолидировались в 2.
синие – винеты и зеленые – просины. Противостояния фанатов во время скачек часто заканчивались потасовками, а нередко приводили и к бунтам. Самый крупный бунт случился в 532 году и получил название «Восстание Ника». Тогда против императора Юстиниана объединились винеты и прасины, и во время происшедших беспорядков большая часть города была сожжена и разрушена. Только призвав на помощь своего лучшего полководца Велизария и верные ему войска, Юстиниан смог подавить мятеж, во время которого на территории ипподрома было убито около 30 тысяч бунтовщиков. Христианство, став в IV веке государственной религией империи, осуждало скачки как языческий пережиток, но было вынуждено мириться с ними в силу их популярности. Скачки не проводились по христианским праздникам, и священнослужителям категорически воспрещалось посещать их, но имеются документированные описания нарушения этих запретов. Забеги колесниц продолжались вплоть до завоевания Константинополя крестоносцами в 1204 году. Рыцари Христовы ограбили и в процессе грабежа повредили ипподром, который уже не стали восстанавливать после изгнания латинян в 1261 году. Главной добычей стала знаменитая квадрига – четверка медных лошадиных статуй, некогда стоявшая на верхушке северной стены ипподрома. Если вы не знали, то ныне эта квадрига украшает собор Сан-Марко в Венеции. После завоевания Константинополя в 1453 году турки еще примерно 100 лет использовали ипподром для проведения массовых мероприятий. Но затем начали разбирать его на стройматериалы для возведения дворца Топкапы и близлежащих мечетей, в частности, мечети Султан Ахмед, которая в простой речи именуется Голубой. Трибуны ипподрома не сохранились, однако его беговые треки и разделительная полоса между ними соответствуют нынешней длинной площади, которую иногда называют площадь лошадей. А тем временем мы уже у Голубой мечети, более известная как Султан Ахмед. В мусульманском мире ее знают также как Ахмедия и почитают как главную исламскую святыню и символ Стамбула. Мечеть создавалась в честь 14-го султана Османской империи Ахмеда I, личности значимой как для турецкой нации, так и для истории в целом. Его правление было относительно недолгим. Получив от отца трон в 13 лет, уже в 27 он умер от жесточайшего тифа. Однако за 14 лет правления Ахмед I успел сделать то, что не удалось многим другим султанам. До сих пор его считают одним из самых разумных и добросердечных правителей эпохи Османской империи. А его политику и период правления – одним из самых положительных и светлых этапов в жизни государства. Например, в 16 лет султан своими руками тушил пожары, в очередной раз охватившие Стамбул, и остался после этого со шрамами и увечьями. Традиционно мечеть представляет собой целый комплекс самых разных служб, куда могут входить далеко не только пространство для служб и омовений, но и школа. Медресе – религиозное учебное заведение для старших школьников и юношей, семинария, имарет – благотворительная столовая для малоимущих, больница, баня, рынок и так далее. Так случилось и с Голубой мечетью. Фактически это был город в городе. Голубая мечеть создавалась из камня и мрамора, что совершенно закономерно. Камень – самая доступная в горных районах порода, а близость Мраморного моря давала неограниченные возможности для использования мрамора. Но вот мы уже гуляем вдоль парка с озером Султан Ахмед. И далее мы двигаемся в сторону известной стамбульской достопримечательности собора Святой Софии, или, как уже законно называть это сооружение, мечеть Айя-София. Айя-София – место паломничества всех без исключения гостей Стамбула. И это неудивительно. Древнейший храм, переживший за свою многовековую историю, кажется, все возможные испытания, сохранил невероятную притягательность и энергетику. Собор Святой Софии в Константинополе до 1453 года
была эпицентром христианской жизни огромного региона. Когда эти земли перешли под власть Османской империи, собор превратили в мечеть. Долгое время собор представлял из себя в большей степени музей, чем действующий храм, однако 10 июля 2020 года Айя София вновь вернул себе статус мечети. Здание Айя Софии действительно грандиозное. Мощь, красота и былая значимость не оставляют никого равнодушным. Общее архитектурное решение правильной прямоугольной формы, напоминающее классическую базилику. Только купол здесь имеет высоту 31 метр и диаметр почти 56 метров. По углам его поддерживают колонны высотой почти 25 метров. В соборе предусмотрено 9 ворот. Самая большая гордость храма – сохранившиеся уникальные византийские мозаики. Но давайте посетим эту мечеть. Сперва, конечно же, историческая справка. После того, как Ататюрк утвердил соответствующий декрет правительства в 1934 году, уже через 50 лет храм включили в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Но, как я уже не раз сказал, Госсовет Турции отменил данное решение Ататюрка, заявив, что в Государственном реестре недвижимости собор проходит в качестве мечети, и этот факт не подлежит изменению. В 2020 году представитель правительства Греции Стелиос Петсос заявил, что данное преобразование может привести к расколу между христианами всего мира и Турцией. Также против изменения статуса храма выступили в свое время Франция и США. МИД Франции так озвучил свою линию. Будучи символом толерантности и разнообразия, это место должно оставаться открытым для всех. В Кремле в ответ на инициативу Эрдогана отметили, что Турции следует учесть статус собора Святой Софии в Стамбуле как объекта всемирного наследия при принятии решения о превращении его в мечеть. Для многих туристов, включая россиян, собор является не только шедевром мировой архитектуры, но и несет духовную ценность. Глава Русской Православной Церкви, патриарх Кирилл, заявил, что обсуждение вопроса о смене статуса собора создает угрозу для всей христианской цивилизации и для духовности и истории России. По его словам, превращение храма в мечеть отзовется глубокой болью в русском народе. ЮНЕСКО же в свою очередь заявила, что вопрос требует международных консультаций. Сама Турция вопрос о статусе музея считает сугубо внутренним делом страны. В 2020 году пресс-служба президента страны объявила, что Эрдоган прокомментирует в своем обращении к населению отмену решения Ататюрка и новое изменение статуса собора Айя София. Но давайте уже войдем вовнутрь и увидим все своими глазами. Тем более вход стал свободным и не нужно платить за билет, как это было раньше, но и требуется соблюдение исламских традиций. Как минимум, необходимо снять обувь. Вот так. В свою же очередь президент Турции Эрдоган заявил, что собор Святой Софии, несмотря на изменение статуса, будет оберегаться как объект культурного наследия. Что сказал Эрдоган в своем выступлении тогда? При Фатихе, то есть при султане Мехмеде II, который захватил Константинополь, Айя София была принята в разрушенном состоянии, затем была превращена в сокровище. В течение веков за ней ухаживали, делали ее еще красивее. Несмотря на смену статуса Айи Софии, она по-прежнему будет оберегаться нами как объект культурного наследия. По словам Эрдогана, сменив статус собора Святой Софии с музея на мечеть, турецкие власти исправили ошибку. Вот краткая цитата из речи Эрдогана. «Мы исполнили волю 83 миллионов граждан Турции. В 1934 году ее превратили в музей. Сейчас мы исправляем эту ошибку, это наше суверенное право». Чуть позже в ЮНЕСКО выразили озабоченность приданием статуса мечети этому памятнику византийской эпохи и попросили Турцию представить к 1 февраля 2022 года обновленный отчет о состоянии здания. Турция, в свою очередь, тогда отвергла положение отчета консультативной комиссии,
которые не соответствуют актуальной ситуации дел. Тогда турецкий политик говорил: они, по всей видимости, были написаны по предвзятым и политическим мотивам. Турция продолжит проводить кропотливую и тщательную работу по защите зарегистрированных объектов в списке всемирного наследия ЮНЕСКО с соблюдением своих прав, полномочий и обязательств. Я думаю, вот за весь процесс, что праздники были, наверное, за это время. Ну что, как сильно изменилась постройка за 2 с лишним года. На месте, где сейчас находится храм, на протяжении веков стояла церковь Святой Софии, которая пострадала в пожаре. Великий император Юстиниан I, который правил в это время Византийской империей, приказал начать строить на этом месте новый собор. Уже через 5 лет, в 537 году, храм был построен и торжественно открыт. В течение более чем 1000 лет собор Святой Софии был местом известным и значимым для любого христианина. Часть ценнейших святынь и реликвий была утрачена храмом в результате 4-го крестового похода, проходившего в 1204 году. Некоторые из них пропали безвозвратно, часть сейчас размещается в Венецианском соборе Сан-Марко. Покоривший Константинополь, Мехмед Завоеватель не смог разрушить храм. Величественная красота собора сослужила ему добрую службу, и он выжил. Это случилось не только с Айя Софией. Многих церквям и храмам Константинополя удалось прижиться и в Стамбуле. Собор решено было перестроить под нужды мечети. Для этого около храма появился минарет, сначала деревянный. Позже новая мечеть получила еще 3 минарета. XVI век принес свое. Мечеть в Айя Софии получила свой михраб, который указывал мусульманам, где расположена Мекка, место для муэдзина, откуда звучит призыв на молитву и особый трон. В XVIII веке султан Махмуд I добавил к мечети библиотеку. Затем, согласно исламской традиции, перед входом в храм построили особое место для омовений. В мечети появилась своя начальная школа и служебные помещения для священнослужителей. Во времена Османской империи в Айя Софии создали усыпальницу. Здесь похоронены султаны и другие представители царствующих династий, такие как Мехмед II, Мустафа I, Селим II и другие. В середине XIX века интерьер мечети подвергся изменениям путем помещения круглых щитов с именами Аллаха, Мухаммеда, Хасана, Хусейна и 4 халифов. Большинство фресок и мозаик остались невредимыми к началу XX века, поскольку на протяжении столетий были спрятаны под слоем штукатурки. Тем не менее, многое из мозаичного убранства оказалось безвозвратно утрачено. Вскрытие исторического оформления внутреннего пространства было произведено в 1931 году по приказу президента Мустафы Кемаля Ататюрка. После снятия молитвенных ковриков открылся мраморный пол собора. Итак, после почти 5 веков функционирования как мечеть, храм стал важнейшей достопримечательностью Стамбула и приманкой для туристов. Осуществлять религиозные обряды в его стенах разрешалось тогда только сотрудникам музея. В 2014 году, однако, началась активная борьба за обратное превращение Айи Софии в мечеть. В период Рамадана в 2016 году в соборе читали Коран. Это транслировалось по телевизору и вызвало негативную реакцию у МИД Греции. О намерении изменить статус Святой Софии с музея на мечеть президент Турции Эрдоган начал заявлять с марта 2019 года. И год спустя обещанное сбылось.
Напишите в комментариях, что вы думаете по данному событию. Является ли собор Святой Софии музеем или должен быть мечетью? А может быть, среди вас найдется тот, кто захочет воскресить в этом месте православный собор? Комментарии под видео открыты, напишите свое мнение. А мы на этом заканчиваем прогулку. Но бонусом я вам покажу еще и туннель под Босфором, который был сравнительно недавно открыт в современной Турции. Это поистине выдающееся сооружение. Правда, проезд по нему платный. В 2016 году в Стамбуле торжественно открыли автомобильный туннель «Евразия», протянувшийся под проливом Босфор. На церемонии открытия присутствовал президент Турции и другие высокопоставленные лица. Благодаря новому туннелю время в пути между районами Стамбула, расположенными на противоположных берегах пролива между Европой и Азией, сократился на 1,5 часа до 15 минут. Длина сооружения, соединяющего стамбульские районы, составляет 5400 метров, а непосредственно под проливом пролегает участок в 3340 метров. Сама же глубина залегания идет по дну Босфора. Его глубина здесь 106 метров. По туннелю двигаются легковые автомобили и микроавтобусы, стоимость проезда разная. И цены тоже разные. Если у вас есть электронный билет, то вы проедете значительно дешевле, примерно за $2. Если его нет, то стоимость проезда будет значительно выше. Тоннель Евразия – один из немногих проектов в мире, который смог значительно разгрузиться транспортные потоки. Он очень хорошо разгрузил движение в Стамбуле на последние 6 лет. Из тоннеля Евразия, по которому со дня открытия проехало 97 миллионов автомобилей. Тоннель, который является первой и единственной в мире двухэтажной автомагистралью, соединяющей континенты, действительно впечатляет. С тоннелем Евразия, инвестиционная стоимость которого составляет почти $1,5 миллиарда, жители Стамбула сэкономить время и топливо. Ну а я заканчиваю нашу экскурсию. Обязательно оставляйте комментарии под видео, ставьте оценки. И переходи на канал, там полно интересных выпусков про Турцию, Грузию, Россию и другие страны. Удачи на дорогах! Увидимся в будущих выпусках.